Привет, привет. Слава Украине. Витаю вас. Героям слава. Уже общались с вами. Было. Даже, и... себя, даже себя нашел у вас на этом. Ну, бачите, как добре. <laughs> <laughs> Вы зараз <laughs> на стриме зараз. А да, я понял. Да. Пообщаемся или побежите дальше? Можем поспілкуватися. Какие темы сегодня говорите, про что говорите? А вот зараз Читав новину, що Трамп заборонив Ізраїлю вбивати цього аятолу. Чого? В Трампа спитаєте, <ріст> поняття не маю. Ні, чого? Ну так розумієте, Ізраїль ну, бил, напевно. Так, і не буде його вбивати, він сам може там десяти впасти. І Так, він ну... людина старенька, якийсь там. Він як, як, як варіант... інфаркт. Ну. Серденько не витримає. Серденько Це... дуже розхвилювався. Де тепер... Де тепер завод з шахедами? Де тепер ядерна бімба? Ядерки немає, шахетів, немає. Все пропало, ну. Я не знаю, там наскільки правда, чи ні, що там ніби Путін запропонував йому прихисту. Ну як завжди. І Уявляєте, яка перспектива, так? То тут точно можна коні двинути, знаєш. Привітав його з Днем народження. Я б йому побажав скоріше в домовинку спуститися. Домовинку, так. А то компашка така, цей Асад Янукович, і цей, я як та ну, латую. Ото і серденьку можу не Може, витримати. Та, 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 та. Тільки горілки випити. Астановіть! Каже Ростов Нірезіновий. Зараз і з Кацапами спілкувався ага. і питаю, ну як вам там ваша спецоперація? І починають казати, там вихвальовуватися, які вони там гарні, які вони там сильні. Я кажу, дебіли, дивіться, Ізраїль два дні. Оце спецоперація. Оце спецоперація. Да. То, що ви робите, це війна, дебіли. Не, в нас це спецоперація. Ми ще нічого не починали. Я кажу, так ви не можете нічим, ніяк. Ну, тупі, тупі. Та ні, там нема з ким говорити, там, так, да, дійсно, що воно. Да. Да. Там абсолютно. Так, як, як кажуть, да, в очах горить світло, а в домі нікого немає. <рес> нікого нема. Сто да відсотків. -да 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 -да. Добренько, бажаю вам гарного вечора, до побачення, вас всього найкращого. Щасливо. Дякую, бережіть себе, всього доброго, да, Ви до побачення. Так, да, завжди приємно. З розумною людиною поговорити, пані. Ну? Здравствуйте. Витаю вас. Блогер. Ну, возможно, кто его знает. Слава Украине. Дуже хорошо, а вы какие-то имеете до Украины? Маю, я из Днепра. Не, просто у вас значок висит Россия. Да, висит. Ну, четверо рулетка делает проблемы. Ну да. Точно с Сам правда. я в Израиле нахожусь. А, в Израиле? Значит. Да. Я не, я, вы, я, знаете, я, плем... жив... я хм. родился в Днепре э, в 92 году. Э, ну, это, считай, полжизни прош прошел. В 92 году переехал в Израиль после развала Савка. Угу. Поэтому, да. Я... Ну, вы по... зараз я... Петри Пиен, по-моему, да? Чи нет? Я локацию показываю Белгород у вас. А, да? Ну, я нахожусь в этом самом, в Ашкелоне. 12 километров от, от границы с сектором газа. Угу. Ой, слушайте, бедня, слушайте, вас тоже так обстреляли, когда мы. Э, да, ну, в основном это было в центре, где-то вот, до нас не долетало. На, нас обстреляли в 23-м году, 7 -го октября. Вот ну, тогда нас обстреляли конкретно. У нас за неделю по, по моему городу пролетело 1200 этих самых градов. В день пролетало где-то так больше ста. Слушай, а у меня вот такие запитания. У вас, по есть знакомые, скажем так, ватники? Ну, кто скажем Ватник. Здесь, здесь в Израиле <как> был, был, один э, такой, со мной работал но он почему-то, он сначала поддерживал Россию, но в последнее время что-то перестал и уже как бы, он не очень-то поддерживает Украину, но он уже больше как бы нейтральным стал, он уже он уже перес... даже извинялся говорил, все, все, я уже больше не за Россию, я все понял я это сам". а в начале, как только это началось где-то первые полгода 20, в 22 году, он прямо с пеной у рта за них был в итоге я его пере Перевоспитал, питал, вроді как. Ну, бачите, слухайте, у вас є гарний, скажімо, такий педагогічний е, талант. Переконуватися. Ну, у мене є опит. <рекону> Мені все-таки не 15 лет. життєвий досвід у мене. Да. Ну, я це я Місь цікаво, скажімо, знаєте, що я знаю, донести. До, до, до зміг до нього донести. Багато є таких, що підтримують Росію, а от Іран же ж найкращі друзі росіянців, як от тепер. Че то поменялось на их головах, че не, вот, цикало. Ну, вот, возможно, это самое подействовало еще в большей степени то, что э, вот, Россия, э, как бы, принимала у себя эти хамас этот в uh -huh. Кремле и все это самое. Может быть, это чуть-чуть, значит, какая-то часть подействовала на него, что он увидел, что Россия против Израиля, а он все-таки еврей и за Израиль. Поэтому, да, переконал. Переконал. Паракан. А так, больше у меня в, в окружении нету в окружении. Хотя здесь есть, в Израиле есть, так, можно сказать, несколько сотен отъявленных, ярых таких путинистов. А не хотят повертаться назад солнечный Биребиджан? Там хорошо. Кто эти ну, самые путинисты. путинисты? Да, да, да. Не, так а им здесь, наверное, они-то они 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 знают, как насколько там в Биробиджане, в этом Солнечном, хорошо. Поэтому не это самое. А вы где живете, в, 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 в Украине, в каком. Киеве. Киевлянин. Понятно. Понял я это самое. Ну хорошо, ладно. Слава Украине! Героям слава, бережите себя, обережно, ну вы. Бажаю перемоги над тими бармалеями. Так, да, і в Україні в першу, в першу чергу перемога треба. Дякую, дякую. На, нам, нам можете повірити, нам набагато легше воювати, ніж вам. У нас армія все-таки в нашому регіоні одна із сильніших армій. Ну, так, да, модернізована регіоні. авіація потужна. хороша. Да. Нам би вашу авіацію не можна якось там орендувати на день-два. <с> <с> не, ну мы сами то арендуем, можно сказать, у американцев. Не, ну, да? я там мы же сами это... с Мы, мы, мы же сами не, не изготавливаем, все же вся его авиация это сделана в, в США. Единственное, да. что она по, по, по когда при, ну приходит сюда, наши делают электронику туда нашу mm -hmm. вставляют. А так, все остальное, боевое, боевая часть, вот це все, это все только американцеве. Бо я думаю, так бы 300 літаків пару разів би туди шарануть, і в принципі можна було би сказати все. Шановні пані, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей! Мы скинемся, ну, смотрите, мы заправим, мы свой Нет, нет, тут чуть-чуть. Смотрите, вы, вы же, если вы следите за нашей той самой войной, вот этой, которая сейчас вот началась с Ираном, вы должны были услышать, я вот когда услышал, как это все, начало было, самая первая атака, mm -hmm. у меня что-то такое закралось, такое Это самое, ну, мнение, или как это сказать, что наш Масад ну, МОСАД и наши эти спецслужбы работали в тесной связи с украинскими. Да. Хороший план. Потому паутина, что... Да. да, потому что ваша паутина очень сильно напоминает то, что наши перед тем, как самолеты прилетели бомбить, сначала вылетели дроны там в Тигеране откуда-то непонятно откуда и уничтожили все пво их не да. самолеты самолеты наши летали ничего они там пытались поднять в воздух свою авиацию бы сразу же на взлете все сбивалось ничего не смогло ни это самое и наши там спокойно летали над Тегераном и над всей остальной а территорией. А ступа-то что Там вот в первый день, дуже, э, на российских новостях мусорилась информация, что сбили или так и девчина пилот была и потрапила да. в полон. А, а второй лет, літа... а второй лет так жалко, что я не оставил, может у жены осталось. А второй летак так тоже сбили и пилотом был этот самый Андрей Макаревич. Фотография а, да? Андрея Макаревича. Ну, вы не видели? Не, штурман, по была Алла Борисовна, да, Пугачева там, да. Да, да, да. Не, ну серьезно, они какую-то какую там женщину показали, непонятно, что за фотография. А на втором лете, который пилота взяли в плен, это Андрей Макаревич. Идиоты, понимаешь? Ну, понятно, для израильтян Макаревич ничего, ничего не значит. Ну, тут же миллион тех, кто его знает, что проживает в Израиле. Поэтому они так обосрались жидко, что даже, даже дальше не надо. Это <связались> <связались> просто что мы знаем разумеем, понимаем. А там им показали, и они поверили. А они пойдут проверять информацию, когда им уже... По телевизору не можешь брехать, правда? Нет, никого не сбили. Ну, нечем, просто тех, технически нечем было сбивать. Все было уничтожено. Уничтожили... Значит, там... Они же нам грозили, что там до 2000 ракет они за да, один раз да, могут да, это да, самое. Да, вот. Значит... Вылетела первую, первую, волну, когда они посылали, там 100 ракет. Потому что и пусковые установки тоже были, были в большей степени уничтожены. Вот это когда первая была атака. Ну, там не первая, там в течение первой ночи три волны атаки было со стороны Израиля. И вот эти за три волны уничтожены были Полностью, и большая часть этих пусковых установок и все, они ж долго-долго не могли. Они только через сутки, вот они только организовали первую атаку на Израиль. Сутки же они не могли прийти в себя. Так что как-то так. А вот это, вот вот мне прислали фотку, да? Вот, вот это Макаревич. да, вот это пилот, вот это пилот, которого они... Сбили. фото захваченного израильского пилота, да? Да, я вам говорю, вы понимаете, так жидко обосраться, ну о чем можно, ну говорить? Не, ну тут еще какие-то молодые, запросто на пилота схожий, да? Ну, какую фотографию нашли, Архивное фото, Да, такую... Там же, там же надо было, что он Как будто вроде бы подавленный Нашли самую no, на, да, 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 Все-таки он же в плену Он должен быть как бы раздавленным Таким этим самым Так что да no, они, они большие эти самые мостаки Клеить, как Хамас Так и этот самый Большие мастаки клеить вот такие вот фейки вот. Там он в это самое Я вчера слушал в ТикТоке Одна Баричня, ну она русскоязычная, но я не знаю откуда она. Она там рассказала, что там уже все, весь Израиль после первой атаки, самой, весь Израиль лежит в руинах, уже 100 миллионов израильтян убито, и там такие вещи она рассказала, идиотка. Ну, ну в общем, ну, ну, для кого, для, кого рассчитана, вообще не понимаю. Вообще не понимаю. Не, на ну, мой оке Тільки прочитали, то все. То, конечно, страшно. У нас там друзья, знакомые є, живут. Сразу написали, что все живи, здоровьи. Что там, был. Не, после, после второй... Ну, первую ночь вроде было там раненых пару человек было. Два, два дедушка с бабушкой там одни. Они там то ли не успели. Ну, в общем, раненые были. И не тяжело даже в средней тяжести. А на вторую ночь они уже, конечно... Прошлую ночь они уже умудрились несколько человек убить и больше ста человек раненых. Там уже прямо вот есть фотографии в этом самом сети, я смотрел, что прямо район этих самых вилл, ну, это таких частных домов так называемых, район вилл, все практически развалены. Потому что такая ракета где-то там в центре упала и все... все в радиусе там километра двух все, все дома развалины. То есть, и какая-то часть, конечно, из этих людей, кто-то погиб, кто-то это самое. Кстати, было два падения у них одно в Ливане, там погибли Ливанцы, и одно здесь, в Израиле, но арабская семья. Mm -hmm мать и двое дочерей погибли от ракеты их арабская. То есть они сами своих тоже мочат. Они, конечно, граждане Израиля, но они арабы, не евреи. Ну так самые красноянцы, да, спасают русскоязычное население, русских людей руйнуют там в чем-то места, там, да, скажем, вот, больше всего, в принципе, их и поддерживали. Ну, да. Тот самый, да, Мариуполь, тот самый. Ну, хорошо, той сами... ладно. Добренько, тримайтесь тогда. Как ваша называется компания? Дмитро Украин. Что-то вы мне не попадались. На я так смотрю больше. Да, но я много, многих очень смотрю этих самых блогеров. Не, я вам зараз напишу назву, да. Заходите, тут вам чатик. ну я украинской мовы, Дмитро не, Украине. Вот так. а, у... вот так. а, понял. Ну не попадались ни разу, честное слово. Почему не попадались? Я говорю, я смотрю, но минимум 7-8 блогеров я постоянно смотрю. Больше всего мне, конечно, нравится э, «Украина не Россия». Uh -huh. э, Сер, Сер, Серега этот, Сергей этот, э, не помню, как его фамилия, э, «Волксвари Варитатис Виталий Александрович, э, Сергей этот, «Краянин» «Кривой Рог», ну, тройка, вот это больше всего я смотрю. Ну, также смотрю э, Морозенко, также смотрю Сичень, если вам говорят ну, такие названия. Не, так, да, знаю, знаю их. Вот, всех да. цикави, знаете, каждый, по своему, то там. Да, да, и да, я, я ну, больше, я говорю, больше всего, вот этих первую, первую тройку я больше всего, это мне больше всего не нравится, я больше всего их смотрю. Буду, сейчас подпишусь, выйду, подпишусь на вас и буду вас смотреть. Все, больше. дякую, дякую за поддержку. Всього доброго, бережіть себе. Все добре, слава Україні! Героям слава до побачення. Зразу видно, да? Розумна, гарна людина. Приємно поговорити і підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, який ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.